достигла пальной системы. Рециркуляция воды поддерживает равновесие в атмосфере, смывая углекислый газ, вызывающий парниковый эффект в реки и океаны, где он участвует в образовании минералов. Поскольку Венера находится ближе к Солнцу, считается, что вся вода испарилась с ее поверхности миллиарды лет назад. Без воды не бывает дождей, способных контролировать накопление газов, вроде диоксида углерода, в атмосфере Венеры.